Соответствие грудной клетки в стандартной системе соответствия кисти. Соответствие бронхолегочной системе. На область тенора, так называется возвышение у основания первого или большого пальца кисти и стопы, проецируется грудная клетка. В этой области можно найти соответствие трахеи, бронхам, легким, сердцу и диафрагме. При помощи диагностического щупа, который можно заменить любым аналогичным предметом, я нахожу болезненные точки, которые указывают на наличие органов, очагов воспаления в самих органах грудной клетки и приступаю к массажу этих точек с последующей аппликацией семян или метод тейп-колор. Лечи себя сам, суджок поможет.